Жила-была одна клякса. Одной кляксе было играть грустно. И решила она по белому свету идти друзей искать. Вышла она к лесу и увидела, что кляксе плачет. Почему ты плачешь? Я заблудился. Давай вместе твой дом искать. Пошли они вдвоем домик искать. Добрались до леса. Видит, стоит ворчун, собирает малину. Куда вы идете? Я вышел гулять и заблудился. Вы правильно дорогой идете. Будьте осторожным, там кляка лапса бегает. Пошли они дальше. Видит, клякса Вакса в луже прыгает. Я шалунья, я неряха. На мне грязно, я рубаха. Все заляпаю вокруг. Разбегайтесь, клякса, плюх. Зачем ты в луже прыгаешь? У меня совсем нету друзей, поэтому я делаю шалости. Давай мы станем твоими друзьями. Радовалась клякса, вышла из лужи и улыбнулась. Пошли они в своем домике искать. Тиши, слышит, кто-то на помощь зовет. Спасите, помогите! Взяли друзья большую ветку и вытащили кляксу. Что ты тут делаешь? Клюкву собираю. А вы куда путь дорогу держите? Ищем домик Тяп-Ляпа. Давайте я вам покажу короткую дорогу. Пошли они по короткой дороге и вышли к домику Тяп-Ляпа. А там их ждала мама кляксу с маленькими кляксятами. И угостила ее вкусным пирогом с клубничной начинкой. Клякса стала частым гостем, а клякса Вакса перестала шалости творить. Ведь дружба самая важная на свете.